Мавсарова Аниса Ильясовна родилась в городе Назрань 21 января в 2000 году. Когда ей исполнилось 2 годика, ее семья переехала в город Грозный. Сейчас Анисе 13 лет. Она учится в Старопромысловской средней школе номер 54. С детства эта девочка хорошо поет, поэтому ее часто приглашают на разные конкурсы, где Аниса получает только призовые места. Сегодня она вокалистка певчего ансамбля «Нохчо». Это очень талантливая, добрая, воспитанная и умная девочка. Сегодня мы в гостях у Анисы Мавсаровой. Вот она решила сделать такой сюрприз для своей мамы, кадетчинской женщины, и приготовить ей на ужин кефирный суп. Анис, молодец, что ты вот решила так приятно удивить свою маму. И какие ингредиенты мы будем использовать? Ну вот, например, свекла, зеленый лук, укроп, огурцы, яйца и, кефир. Этот рецепт я однажды была у подруги своей, и она приготовила его тоже для мамы, на ужин. И я попробовала, мне очень он понравился. И я решила вот для мамы тоже на День чеченской женщины тоже приготовить, обрадовать маму. Ну что ж, давай тогда, Анис, приступим. Ну а прежде чем мы приступим к приготовлению вот этого блюда, мы возьмем фартуки, вот такие вот, предоставленные нашим телеканалом Грозный, и оденем их, чтобы не запачкаться. Я тебе дарю, соответственно, один, чтобы ты у себя на кухне вот в таком фартуке, не забывая нас, готовила вкусные блюда. Спасибо. А с чего мы начнем, Анис? Начнем мы с огурцов. Их надо нарезать на мелкие кусочки. Что мы сейчас и сделаем. Берем огурцы. Я, конечно, была сегодня приятно удивлена тем, что Аниса решилась на такой шаг, участвовать в нашей передаче. Все-таки ты учишься в 8 классе. И сколько тебе лет? 13. 13. Вот такая вот смелая, отважная девочка, которая не боится камеры, потому что очень многие люди этого боятся. Ты молодец, конечно. А резать это надо кубиками, да? Да. Вот так. Аниса, а почему ты решила приготовить вот именно это блюдо? Потому что у этой подруги, у которой я его попробовала первый раз, когда я попробовала, мне он очень понравился. К тому же он содержит витамины. Моя мама врач, ей это понравится. Такие продукты используются действительно, как ты говоришь, очень полезные для организма. А ты любишь готовить? Да, люблю. А вот твое любимое блюдо, которое ты обычно готовишь? По-разному, например, плов, галушки наши. Итак, огурцы мы порезали и насыпем их в чашку, все это будем... которую мы будем готовить. Так, держи эти тоже, да? А тем временем мы будем резать зеленый лук. Теперь мы режем сюда зелень. Зелень, несомненно, украшает и придает такой особый вид блюду. А вот после школы на какую профессию ты хочешь учиться? Я хочу поступить в школу МВД. После окончания школы поступлю. Молодец, это интересный выбор такой, своеобразный. Для этого нужно знать хорошо историю и все такие предметы. Знаешь ты хорошо? Стараешься. Пока на отлично учусь. Молодец. А мы отлично справляемся на кухне у Анисы. И теперь мы порезали лук. Следующим мы
режем укроп. Укроп. Значит, делим мы укроп на две части. Я тут помогаю Анисе и учусь, чтобы потом приготовить его дома. На лето это очень такое блюдо, которое... Ну да, летом оно готовится очень легко. Легко и просто. Зелень режет сюда мелко. И сейчас Аниса все это отправляет в нашу миску, где мы будем все это смешивать. От петрушки мы переходим К яйцам. к яйцам. А яйца нужно как резать? Тоже на мелкие кусочки. Ты заранее у нас, значит, отварила свеклу, отварила яйца и все остальные продукты приготовила. Поэтому все это так у нас получается легко. Аниса, а ты на каникулы что делала? Чем занималась? Вот на каникулы я поехала на море. Потом вот я хожу в ансамбль много чего. Каждый день почти у нас репетиции, концерты. Как Вот интересно. занимаюсь, пою. А может, споешь что-нибудь? Вот, например, одна из тех песен, которые мы поем на распевке. Ага. Сейчас я вам ее спою отрывок. Соя хорошо удается, шоуда дарачих кадогуш, шоуда ица чухудича, юзи мама сада шочук, шоуда ица чухудича, юзи мама сада шочук. خزبستی علی تاحا بيت زيزك دالي تاحا سابرت شقاتي تاحا قلم خلاح يغر مايو سابرت شقاتي تاحا قلم خلاح يغر مايو. Молодец. У тебя такой голос, у меня аж прям просто, как это говорится, мурашки по коже. Думаю, что из тебя получится замечательная певица. Вот такой талант не должен пропадать. Возвращаемся к нашим яйцам и продолжаем резать их вот так вот кубиками. Я их уже порезала, осталось вот такие небольшие кусочки, которые просто надо будет поделить у меня. Ну, а туда мы режем все кубиками и очень мелко. В наш кефирный суп. Напоминаю, что мы сюда нарезали, в наш суп нарезали укроп, лук, яйца и огурцы. Теперь надо порезать свеклу. Что мы сейчас и сделаем. А в ансамбле Нохчо ты давно поешь? Ну, месяца 3, ну не очень и давно. Месяца 3 так. Ну как получилось, что ты туда вот попала? Ну, еще с детства, 6 лет я пою. Еще, ну, со школы, учителя со школы. Вот, с ними я ездила на конкурсы разные, выступала. А потом вот на каникулах, как начались каникулы, ну, уже в школе не занимались, и я решила записаться в ансамбль. Вот, пошла, записалась, меня приняли, ну, теперь и хожу. Осталось совсем немного нам для того, чтобы завершить все это, и в конце концов мы это зальем, я так понимаю, кефиром, да? Да. Я напоминаю нашим зрителям, что сегодня мы готовим суп под названием кефирный. Вот такое вот оригинальное блюдо сегодня. Итак, мы с Анисой порезали эту свеклу. Свекла у нас вареная. И сейчас мы это отправляем все в общую миску, где мы это все смешаем. Интересно, как это будет все на вкус. Итак, все нужные ингредиенты мы уже сюда насыпали. Осталось насыпать соль, перец, горчицу и кефир.
что мы сейчас и сделаем, добавим все остальное. Берем Соль, перец. Ну, соль по вкусу добавляем. И перец чуть-чуть. Все. Берем горчицу и добавляем ее в наш супчик. Ну а я возьму кефир и помогу нашей Анисе и добавлю сюда. А кефира тут у нас литр на наше блюдо все это. Вот так вот. Теперь это все тщательно перемешиваем. Ну что ж, все это смешали. Получился такой красивый оттенок розового цвета. Теперь осталось только дождаться маму, накрыть на стол и вот так ее приятно удивить. Что мы сейчас и сделаем. Даже Анис? Да. А вот и наша мама. У нас гости. Да. Передача на кухне добралась и до вас. Да? Ну что ж, Какая садитесь. красота. Вот такой сюрприз сделала сегодня вам ваша дочь. Такая умная девочка, так умеет готовить, оказывается, хорошо. Да, Аниса молодец у нас. Это моя помощница. И у нее еще талант. Она петь умеет. Она когда вот пела нам сейчас, у меня просто-напросто аж прям душа замерла. До такой степени у нее голос хороший. Да, у нее есть природный голос, она его развивает, занимается в ансамбле. Ну а мы вернемся на наш стол. И сегодня на столе у нас кефирный суп. Вы когда-нибудь пробовали это блюдо? Нет, я его не пробовала, но слышала о нем. Это диетическое блюдо, очень витаминизированное, как врач говорит, полезное и легко усваиваемое очень. Ну а прежде чем мы приступим к трапезе, Аниса споет песню для своей мамы. Так как День чеченской женщины сегодня, я вас поздравляю. Всем здоровья, счастья, всего самого лучшего. Тоже поздравляем всех мам Да. с этим замечательным праздником, чтобы дети всегда радовали мам и были им благодарны. Ну что же, Аниса, давай спой. Милаша ханапца йохош күгаште хуна бартолу дарбане хадега йохо даимна садакца йогу Sada soyina nana dezalna yechar hochana ghinashka jimal liqidash ditalah sapargat hizah Сесерло на хоса иш сесерло. Впечатляет. И от такой прекрасной ноты мы переходим к нашему кефирному супу. Ну что ж, попробуем и оценим. Что самое интересное, свекла придала этому кефиру такой красивый оттенок. И вот не только это вкусно, но и красиво. Очень вкусно, Анисочка. Молодец, что ты приготовила мне сегодня этот суп.
Он очень полезный. И ты его красиво сделала, молодец. Это очень сытно. Я вот съела 3-4 ложки, и вот мне уже кажется, что я уже сыта. Действительно, это очень вкусно. Спасибо вам тоже, что вы пришли. Мама, и тебя я поздравляю с праздником. Всех мам, бабушек, теть, всех поздравляю с праздником. Желаю, чтобы наши чеченские женщины никогда не знали горя. Желаю, чтобы ваши дети вас радовали. Ну а я, в свою очередь, хочу вам сказать, чтобы вы оставались с нами на нашей кухне, где только все самое вкусное и полезное. Для приготовления кефирного супа необходимы следующие продукты. Свекла вареная, огурцы свежие, лук зеленый, петрушка, яйца вареные, горчица, кефир, соль и перец по вкусу. Приятного вам аппетита! С нами все самое вкусное и полезное. Желающие принять участие в передаче «На кухне У» звоните по телефону 8 928 894 49 90. Фамилия Магомедова? Маусарова. Маусарова. Сегодня мы в гостях у Анисы Еще раз. И раскроем рецепты. Но поэтому мы сейчас приступим же. Поэтому сейчас мы приступим, наверное, что такое? Но прежде, когда мы приступим к приготовлению... Прежде чем? Да, это совсем. Но вообще что такое? Ну а прежде чем как? Можно ехать? Куда? А вот ты вообще любишь готовить? Ну, не очень. Нельзя так говорить. Люблю. Еще раз. Какие вы песни там поете? Народные или такие Ну да, народные. Ну вот, например, какой вот? Не стесняйся. Да? Ну, которые у нас каждый день на распевке. Вот, мы поем. Мне стыдно. Да, я ладно, ничего Да страшного. ладно тебе. Хочешь, я спою? Не надо, не надо. Вот одна из тех, которые мы поем каждый день, но на распевке, на которых мы распеваемся. Ходите, Соя хорошо удается, шо до дарачих кадову. Подожди, я дай звук уровня, она вообще четко поет. Вообще. Я испугалась. Заново. Чуть-чуть вперед побил. Добавляем горчицу. А как ее взять? Вот как я сейчас делаю? Нет, вот так вот берешь горчицу и вот так вот. Давай, Албир. Давай. Заново. Значит, давай еще раз. Пожалуйста. Вот такой вот. Какой сюрприз. Нет, давай. Все? Вот такой сюрприз.